друзья! Всем привет с берегов Средиземного моря. И рад, что вы дошли на мой канал Food Court. И сегодня я подготовил для вас новый рецепт. Буду готовить куриную ветчину сливочную. У меня на канале уже есть несколько вариантов ветчин, которые я готовил как в оболочке, так и в пресс-форме. Ну а сегодня я хочу поделиться рецептом, который уже несколько лет у меня проверен, надежный. Я постоянно его готовлю, поскольку это практически диетический продукт. В этой ветчине я использую только мясо курицы и молочные сливки. Готовится эта ветчина просто, но в результате вы получаете очень прекрасный деликатес. Обязательно посмотрите это видео до конца и узнаете, как очень просто приготовить вот такую прекрасную куриную ветчину и порадовать своих родных и близких. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал Food Court. А я начинаю готовить. Для приготовления куриной ветчины я взял 1 килограмм куриной грудки и 1 килограмм мяса бедра курицы. Мясо я обработал, убрал там косточки, хрящики и порезал все это под мясорубку. Мясо бедра курицы, ну, в общем-то, это мясо окорочков. Я его покупал свежее в мясной лавке. Косточка уже была удалена, но тем не менее там остались такие вот хрящики. Я тоже обработал это все аккуратно. Убрал лишний жир, вырезал косточки оставшиеся и также порезал ее размером под мясорубку. Вот таким образом я подготовил 2 килограмма куриного мяса, 1 килограмм мяса грудки и 1 килограмм мяса бедра. Ну а теперь я буду делать предварительный посол. Посолочная смесь для ветчины куриной, сливочной. Я взял 2% соли. Это 20 грамм на 1 килограмм. Здесь у меня 2 килограмма мяса, значит я взял 40 грамм соли. Нитритную с содержанием нитрита натрия 0,6% пополам с поваренной. То есть 20 грамм нитритной, 20 грамм поваренной. На этот вес на 1 килограмм мяса я взял 2 грамма сахара и полграмма аскорбата натрия, это антикислитель жира. Вот такой посолочной смесью я сейчас это все посолю, запакую в вакуум и отправлю в холодильник. На 48 часов этого будет достаточно. В нашу посолочную смесь тщательно все перемешал равномерно, распределив соль и упаковал в вакуум. Вот так завакуумировал пакет и сейчас в холодильник на 48 часов при температуре там плюс 2-4 градуса. Сегодня понедельник, и вот в среду я его пропущу на мясорубке, вымешаю фарш, упакую в пресс-форму и проведу тепловую обработку. Так, прошло 2 суток, мясо прошло предварительный посол. Часа полтора я его подморозил и теперь буду перекручивать на мясорубке. Куриную грудку я пропущу через решетку с диаметром отверстия 10 мм. А мясо бедра я пропущу через подрезную решетку чуть крупнее. А таким образом я хочу получить вот тот самый рисунок на срезе, который будет давать такую внешнюю мраморность. Теперь я просто поменяю решетку на подрезную и перекручу оставшееся мясо. Фракция куриной грудки будет более крупнее. На этом этапе я внесу специи. Набор специй для ветчины куриной сливочной я взял следующий. Перец белый молотый 1,5 грамма на 1 килограмм, мускат 1 грамм, кардамон полграмма, чеснока 2 грамма на килограмм. И для удержания влаги я взял фосфат пищевой 2,5 грамма на килограмм. Сейчас я внесу эти специи, слегка перемешаю и потом буду вымешивать в тестомесе
В планетарном миксере я буду вносить сливки. Сливки я буду вносить из расчета 20% на килограмм мяса. То есть здесь у меня примерно 2 килограмма фарша. Я внесу 400 миллилитров сливок и вымешиваю это все до однородного липкого состояния. Фарш я уже со специями переместил в чашу планетарного миксера. И вот такой вот насадкой я буду вымешивать фарш и вносить сливки. Это обычный бытовой тестомес. Сливки слегка подморожены. Для того, чтобы температура фарша не поднималась при перемешивании. И вот таким образом на средних оборотах я сейчас буду вбивать сливки и вымешивать фарш до однородного состояния. До полного вымешивания фарша у меня прошло примерно 5 минут. И вот посмотрите, друзья, какой получился результат. Руками тоже, конечно, можно добиться такого результата, но для этого потребуется гораздо больше усилий и времени. Посмотрите, какой получился эластичный фарш, белковая нить. Я думаю, что ветчина получится прекрасной. Контроль температурного режима очень важный этап. При переработке мяса в фарш температура не должна превышать более 8-10 градусов. Превышение температуры – это одна из причин образования бульонно-жирового отека. Фарш готов, и теперь я буду упаковывать ветчину в пресс-форму. Вот в такой пресс-форме я работаю. У меня на канале есть обзор. Сейчас в верхнем правом углу появится ссылочка, вы можете перейти и посмотреть обзор этого инструмента. Такая форма очень эффективна в работе, она разборная. В качестве упаковки я буду использовать целлюлозную пленку. И пресс-форму, и целлюлозную пленку я покупаю на сайте интернет-магазина Крафтстор. Крафтстор — это спонсор моего канала. Если вы хотите приобрести такую пресс-форму и все, что необходимо для приготовления домашнего крафта, колбас, домашних деликатесов мясных, вы можете перейти по ссылочке, которую я оставлю в описании к этому видео. При создании заказа на сайте интернет-магазина Крафтстор я рекомендую вам воспользоваться моим промокодом. При формировании заказа в специальном поле укажите слово Food Court, и вы получите 3% скидки на любую продукцию, на любую сумму, которую вы сделаете на сайте интернет-магазина Крафтстор. Перед укладкой в форму целлюлозную пленку я слегка мочил водой. Она становится такая эластичная, податливая и хорошо укладывается в форму. Фарш в пресс-форму я стараюсь укладывать максимально плотно, таким образом, чтобы там осталось минимум воздуха. Теперь я устанавливаю верхнюю крышку, прижимаю и закрываю на второй уровень защелки. Максимально плотно. Вот в таком виде ветчина в пресс-форме готова к тепловой обработке. Посмотрите, пожалуйста, друзья, что у меня осталось. Значит, фарша у меня было мясо 2 килограмма плюс сливки. И у меня осталось где-то примерно 600 грамм. То есть форма была загружена примерно на килограмм 800 грамм. Я взял вот такую вот коллагеновую оболочку колбасную, обычную. Натуральный коллаген, 45 миллиметров диаметр. И вот такой вот шприц у меня есть. Этот шприц я когда-то приобрел в интернете. Очень удобный инструмент, когда остается вот такой небольшой остаток фарша при набивке через колбасный шприц, либо вот такой вот ситуация в пресс-форме. Я заполнил его, у него объем примерно 600 грамм. И теперь я набиваю
остатки фарша в обычную колбасную оболочку и проведу также тепловую обработку вместе с пресс-формой. Вот так вот легким движением руки остатки фарша куриной ветчины превращаются в вот такую вот колбаску. А почему нет? Форма и размер, конечно, имеют значение, но главное здесь содержание. Ну вот так вот в результате простых нехитрых манипуляций у меня получилось две палочки куриной ветчины и колбасы. Оболочку набивал практически вручную, не очень плотно получилось, поэтому я решил сделать вот такую вот уплотнительную обвязку. Ну вот так вот оно как-то будет лучше. Фарш уплотнился, и теперь я упакую его в вакуум для того, чтобы провести тепловую обработку в сous-вид. Запаковал в вакуум, двойной шов, и сейчас сous-вид. Диаметр 45 миллиметров, 68 градусов, 1,5 часа она будет готова. Ну а пресс-форма отправилась в духовку по стандартной колбасной технологии при 80 градусах. Я доведу до состояния готовности. Температура внутри изделия будет 68-70 градусов. Этап обсушки отсутствует, поэтому за 1 час, наверное, 20 минут изделие дошло до готовности. Ну и тем временем эти колбасные остатки ветчины также прошли тепловую обработку в сous-вид. Я провел душевание в холодной проточной воде, резко скинул температуру. Вот такое резкое охлаждение и сброс температуры ниже 32 градусов позволяет пройти быстро порог образования вредной патогенной флоры и увеличить срок хранения. Такую же процедуру душевания, резкого охлаждения я провел и пресс-формой. После душевания все отправится в холодильник на 12 часов на стабилизацию. Температура в холодильнике где-то плюс 4 градуса. Ну вот и прошло 12 часов, для вас несколько секунд, и теперь будем делать распаковку. Очень удобная конструкция формы, удобно с ней работать. Я реально рекомендую вам посмотреть на эту форму и получить ее для себя на кухню. Сделать заказ на такую форму вы можете на сайте интернет-магазина Craft Store. Воспользуйтесь промокодом FoodCourt и получите 3% скидки. Независимо от суммы либо ассортимента вашего заказа. На сайте интернет-магазина Craft Store вы найдете все необходимое для того, чтобы заниматься домашним крафтом.
колбас, мясных изделий. Посмотрите, как удобно извлекается изделие. Абсолютно никакого бульонного отека. Практически идеально прошла тепловая обработка в духовке. Внешне все выглядит просто замечательно. Такой плотный монолит. Пресс-форма прекрасно справилась со своей задачей. Очень приятный запах, такой аппетитный цвет. Ну и теперь будем нарезать и пробовать. Вот люблю я такие ответственные моменты. Ну, как вам, друзья, рисунок? Посмотрите. Мясо бедра курицы, оно более яркое, такого темного цвета, а куриная грудка более мелкой фракции. И вот смотрите, очень даже привлекательно. Но я вам скажу, запах стоит такой, что прямо вот сейчас хочется отрезать кусочек и просто схомячить. При нарезке такая очень интересная консистенция, такая прямо вот упругая, плотная. Текстура получилась ровная. Смотрите, какая эластичность. Такую красоту приятно просто подать на стол. Ну, дегустат — это самый приятный момент. Нереально вкусная получилась ветчина. Очень хорошо раскрылись специи. Такой буквально легкий аромат перчика присутствует. Ветчина получилась такая нежная, но при этом такая она эластичная и упругая. Это реально вкусно. Ну, а теперь куриная ветчина в колбасной оболочке, которая также провела 12 часов в холодильнике на стабилизации. И сейчас мы посмотрим, что получилось в результате колбасной оболочки и при тепловой обработке в су-вид. Очень даже приличный внешний вид, никакого бульонного отека. Ветчина получилась такая упругая, тоже плотненькая. Смотрите, тот же самый рисунок в разрезе. Очень даже привлекательно она смотрится. Консистенция в колбасной оболочке чуть-чуть мягче. Пресс-форма под своим давлением делает, конечно, консистенцию более упругой. Коллагеновая оболочка, как всегда, снимается замечательно. Ну, посмотрите. В принципе, вполне отличный результат. Эластичность. Запах такой очень приятный. Ну вот, в принципе, и все. Вот такая замечательная куриная ветчина у меня получилась. Друзья, если вам понравился этот рецепт, если вам понравилось это видео, не забудьте поставить лайк. Подписывайтесь на канал Food Court. Оставайтесь на канале, жмите на колокольчик
И вы всегда первыми получите уведомления о всех новых рецептах, которые будут выходить на моем канале. Готовьте вот такую куриную ветчину сливочную в пресс-форме, в колбасной оболочке, и вы будете радовать своих друзей и близких. Вот в таком виде я храню куриную ветчину в вакууме до 2 недель в холодильнике без проблем. И можно замораживать. Вот так в холодильнике будет храниться спокойно. Да, вот такая еще у меня есть упаковка. Ну, я это на еду, конечно. Вот так. Будем сейчас кушать, а это будем хранить. До новых встреч на канале, друзья!